Маугли, за камень. От меня ни на шаг. Я вижу все в сборе, какое многообразие ароматов. Вот только... Если чутье меня не подводит, среди вас есть кто-то чужой. Прячешься, непрошенный гость. На твою беду. Мне слишком хорошо знаком запах человека. Маугли, член волчьей стаи, Шерхан. Маугли. Ему даже дали имя. И давно ты стал принимать в свою стаю двуногих? Он всего лишь детеныш. Ты забыл, во что мне обошлась встреча со взрослым человеком? Пару лет как сменил место охоты, а тут уже напрочь забыли закон джунглей. Так я вам напомню. Из него вырастет человек, а человек вне закона! Тебе ли говорить о законе? Ракша. Охотишься ради забавы, убиваешь ради власти. Ты никогда не чтил закон. Детеныш мой! Мой по крови! Убирайся, откуда пришел, паленый мясник! Тигр знает, кто правит в этой части джунглей. И он постережется приходить сюда с угрозами. Тем более, когда действует перемирие. Я глубоко уважаю закон, который оберегает нас. И вот мое слово. Ничто не длится вечно. Дожди однажды вернутся, наполнив реку водой. Вода поглотит скалу, и перемирие закончится. Хотите его защищать, ваше право. Но спросите себя, сколько жизней вы готовы за него отдать? Сколько жизней? Кто мог ответить на этот вопрос?